Приехал маленький, 2 года, с кашлем. Я кладу... кашляет 2 часа ночи начинает, днем не кашляет. Смартфон, именно кашель на 20 минут. Он перестает кашлять ночью. А еще мне понравился результат, у нас из Казахстана был партнер, когда у детей нет коликов, которые рождаются и до 3 месяцев маются этими коликами. Не было у них коликов, ставили они программу. Так что задумайтесь, какой это замечательный у нас прибор. Спасибо. Хочу поделиться тоже своим результатом. Вот как-то получилось так, что захотелось сделать зарядку, гимнастику. Захотелось. Молодая пенсионерка. Да, потянулась, и позвонок у меня что-то там сделал. А до этого мы были у свекрови, я дала, у нее ноги болят, я дала ей аппарат. Думаю, ну, на недельку дадим, пусть подержит, попользуется. А тут с позвонком такая проблема, я 3 дня не лечь не могла, не встать. Я с дивана в полном смысле слова сползала со слезами на глазах, и таким же образом я ложилась опять на диван. Я вообще ничего не могла делать. Потом уже через 3 дня мужу говорю, езжай, забери. Он тогда забрал его, я привез мне, я поставила себе программу позвонок, костно-мышечная система и позвонок. Буквально я уснула на 2 часа. Через 2 часа я встала, у меня муж такой, ничего себе, ты, говорит, встала, то я вставала на корячках, я сползала. Здесь я встала, пусть больно было ходить, но я встала. Я сама встала, и благодаря смартфону у меня позвонок перестал болеть. Спасибо.